A polyglot is a person who speaks four or more languages, and YouTube has a bunch of these weird guys. For those who don't know, it's pretty easy to pretend to know a language on the internet. 我只是不会说中文, 我只是背了几句话. Меня зовут Яма, и я русскоязычная обезьяна. Недавно YouTube мне начал рекомендовать ролики с одного парня по имени Мелович. Он бразилец, который говорит по-русски с людьми на Омегле. По-моему, его португальское имя Venomim Lingua Russia. Что-то такое. Не смейте за мной, я не говорю по-португальски, но... Anyway, today I want to take a look at his ability to speak Russian and give him a rating. They say Portuguese kind of sounds like Russian, so let's see how well that translates over. Did you ever been in Moscow? No. Have you ever been in Moscow? No? Not for now, but I want Russia, to go maybe? To Moscow and to Russia. А я изучаю русский язык. Что? Я изучаю русский язык. Без акцента, круто. Без акцента, что без ли? Без акцента. Я так хорошо ты уже говорю хорошо. По-русски. Очень. О, очень. Это правда. Очень приятно слышать. Я в России пока не был. Даже на секунду показалось, что ты, может быть, изначально русский знал. Правда, очень здорово. Да, да, да. Ну, это потому, что я, когда говорю по-английски, по какой-то причине я вспоминаю слова на русском, а не на английском. Не знаю, почему. Ничего себе. Ты когда-то... Это вообще даже не верится, что в России ты никогда не был. Ну, я правду говорю, да. Если честно, я в России пока не был. I definitely wouldn't say he has no accent, but everyone has their own perception of what normal Russian sounds like, so sure, she's feel free to have her own opinion, I guess. She was so shocked to see him speak Russian. You can tell that she hasn't, like, seen very many foreigners who speak Russian at this level, so... Он очень здорово говорит, у него такой уникальный акцент, который я вот никогда не слышал. Он хорошо понимает вопросы, и все звучит очень натурально, когда он говорит, и... да, это достаточно хороший высокий уровень. Just before I continue with the rest of the video, I quickly wanted to mention iTalki, a program that I'm quite fond of, and I was lucky enough to get them to sponsor this video. For those who don't know, iTalki is basically a language learning program that offers one-on-one customized lessons in over 150 different languages. Many other YouTubers in the past have shined light on it, and I think it's my time to give it some love. Whether you're trying to improve your speaking, listening, reading, or writing, there's a certified native speaking teacher that can help you. And what's great about iTalki is that prices start from as low as $5. As a student, I find this part quite nice because I can save my money and spend it on more meaningful things. What makes iTalki stand out from other apps is that it offers a pay-per-lesson system, whereas other apps tend to gravitate towards subscription plans. This means that you're only paying for the lessons that you need, and there's no fear of commitment. Here, now let me show you how easy it is to book a lesson. First thing you're going to want to do is select your language, then what you want to work on during your lesson, a time for the lesson, and the information about your teacher, such as where they are from and what language they speak. And here's also an option to select the lesson price in order to find a price that fits your budget. Comment je peux améliorer mon accent? Je sais comment mon prononciation est mal. Okay. Ta prononciation elle est bonne en général. La plupart des choses que tu fais sont plus... C'est moins un accent, c'est plus les règles de prononciation. Parce que ton accent en général, c'est dur à vraiment dire précisément. Hein? C'est toujours difficile de donner des informations comme ça. If you're ready to get started, then make sure to click the link in my description to start your language learning journey. And as a bonus, if you spend $10 or more, you'll get an additional $5 off of your first lesson. Just make sure to use my promo code, which is YAMA. This promo is only available to the first 50 people who use it, so make sure to go and use iTalki today. Let me know what you think of it, but I'm sure that you'll love it. Now, back to the video. О, привет, Нэм! Привет! Мы тебя ждали. Нифига себе, ты на русском разговариваешь, красавчик! Да. Паулиня! А? Ранадиня. Как тебя зовут, Натан? Меня Чиаго зовут. Как? Чиаго. Чиаго? Чиаго, вот точно. Такой же лысый, как я. Вот у нас лысый тоже есть. Я не лысый. У меня волосы есть. Как дела у вас там в Бразилии? Все нормально, все хорошо у нас. А у вас там как дела? Братан, воюем. Воюете? О. Да. А вы сейчас где? На границе с Украиной. На границе, да? Понятно. Да. А как у вас там обстановка? Что происходит? Тяжелая. Тяжелая? Братух, что у вас там в новостях показывают? У нас? Что мы плохие. Да, честно, да.
Ну ты же знаешь про Донбасс? Знаю, конечно, конечно знаю. 8 лет, да? 8 лет бомбили, вот ты знаешь, да, молодец. 8 история. Лет. Историю знаю, вот. Я понимаю. Только из-за этого есть. Весь мир молчал, когда Донбасс и Луганск бомбили. Ты же в курсе был? Я в курсе, да. Ну, а почему у вас в Бразилии поэтому по каналам ничего не показывали? Ну, вопрос ты не задавал такой? Вот это непонятно. А как вы относитесь к украинцам? Положительно. Положительно? Ну, теми людьми, которые к нам плохо относятся, мы также плохо относимся к ним. Я военнослужащий Вооруженных сил Российской Федерации, да, я сужу. Я не буду фамилиями говорить. All this like debates about like politics and war and whatnot, it's kind of like a higher level of like knowledge you need to be able to communicate in it. And big props to Thiago for understanding this, and very good response from him. I have almost no complaints. He has very good grammar and a very like natural pace of how he speaks, you know. Do you guys speak English? Oh, 50-50. Сколько тебе лет? 21 год. А ты вам откуда? Сколько? Из Бразилии. А почему ты так хорошо русский знаешь? Ты учишь русский язык? Да, точно, я учу русский язык. А сколько вам лет? Мне 16. Он говорит как Алиса. Как кто? А кто она? Кто она? Алиса, не знаю, там не слышал. Смотри, это то же самое. Сири, привет. Здравствуйте. Вот ты говоришь так. Я говорю как она. Нет, я да, не согласен. Это, конечно, очень грубо, и девочки просто так шутили над ним, но у него есть вот немножко с акцентом, он там немножко говорит как робот, но не так сильно. Он говорит намного более натурально, чем робот. Where are you from? I'm from Brazil. А вы русские? Вы русские, я вижу. Приятно познакомиться. Видишь? Да. Да? Классно же. Я русская. Ну что, как классно дела? Классно же, она говорит, классно же. Да, я чуть-чуть русский язык знаю. I'm fine. О, отлично, ты вообще хорошо разговариваешь. Спасибо. Молодец. А вы из какого города России? Самара. Самара, прекрасный город, я знаю, где это. Я смотрел видео в интернете. Круто. Мне кажется, ты не из Бразилии, слушай. А почему? Потому что ты очень хорошо говоришь по-русски и понимаешь. Ну, я же старался. Я усердно учил русский язык. А, усердно. Ну ладно, молодец, потому что русский язык... It's a good word to use. В мире, я согласен. Очень сложный. Да, вот а мы пытаемся английский. Ну, у тебя без акцента русский. Ты прям русский. Серьезно? Да. В прошлой жизни я был русским. Возможно. Вот, да, у него есть очень, очень хороший русский, видно, что он усердно трудился, да, у него очень хороший вокабуляр, знаешь, он очень натурально говорит, у него там нет паузы, нет вот этих икот, которые вот слышно с этими иностранцами, но да, он, мне его очень нравится, как он разговаривает, очень мне нравится. О, у тебя красивые глаза. Спасибо. Не за что. Ты что-нибудь знаешь о Бразилии? Я просто бразилец. Особо ничего не знаю. Я только знаю, что мне часто говорят, что я похожа на бразильянку. Ты русский учишь? Да. Ты поэтому тут практикуешься? Ну, на самом деле, я не в чат-рулетке, я в Amigo, знаешь? Русский везде. Они везде, да, это точно. Особенно сейчас многие уезжают из России, поэтому они везде. Да, самое время, потому что уезжать сюда. Ага, да. А как ты? А ты уезжать планируешь или остаться? Да. Нет, я уезжать планировала всю жизнь, но сейчас все настолько плохо, насколько это можно вообразить. Поэтому ты точно уезжаешь тогда? Да. А куда? Думаю, по поводу Канады или Испании. Куда проще будет сбежать, Represent. Потому что сейчас во многих странах закрыт въезд для россиян. Ага. Ну, проще всего, я думаю, что в Казахстане, в Грузии, в Армении, в Турции. В Грузию сейчас тоже вообще практически не попасть, потому что туда очень много русских эмигрировало. Поэтому они сейчас не пускают туда их. Они не хотят русских там? Потому что да, потому что русские фашисты, типа русские... Вот с темой политики это очень много надо знать вот по поводу слов и фраз, которые вот используют эти вот русские, но
Тиаго очень хорошо отвечает, и он все понимает, что им говорят, так что видно, что он очень усердно учил русский язык. Hello. Hello. Nice. You're from Russia. You, are you from Brazil? Yes, I'm from Brazil. Brazil, sorry. No, no problem. What about you? Nice. Repeat, please. What about you? Where are you from? I'm from Russia. А из какого города? Ого! ты меня удивил. Ты хорошо понимаешь русский? Отлично. Я все понимаю. Отлично понимаешь русский. Я из Иркутской области. Есть у нас такая в Сибири. О, я знаю, где это. Это там, где очень холодно. Очень холодно, да, ты прав. Слушай, у тебя отличный русский акцент. Точнее, ты говоришь по-русски без акцента. Ну да. Отлично, а как да. Как так вышло? Как так вышло? Я просто русский язык изучал в интернете. Очень сам. Долго. Очень, ну, 4 года. У Тиаго шикарный русский. Он легко мог бы поехать в Россию, и он все бы мог понимать, и все его бы понимали тоже. Contrary to those people who say he has no accent, he does have a small accent. Like, you can kind of tell with the pronunciation of some words. But that doesn't really stop him from communicating, and everyone still understands him. Like I said, for his rating, I don't know what to give him, but I think he's, like, I'd say he's probably B2 and pushing further on, just because how rich his vocabulary is. Like, he knows words very advanced, I guess you could say. He makes very few grammatical mistakes when he speaks. B2 is usually seen as like the standard language level you need to get a job in a foreign country, and I could definitely see Tiago being comfortable in a Russian environment. Again, this is just all my opinion. I've never taken the government Russian language exam, but just based off how I saw him interact with the strangers, you can kind of get a good understanding of his level, especially since all these clips are from Omigo, and Omigo is just a very natural way to converse with strangers compared to someone just shooting a video and retaking it every time they make mistakes. So yeah, I'd say he's really good at speaking Russian. Anyway, thanks for making it this far, and I hope to see you next time.